السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: недавно здесь, в Великобритании, журналисты написали в газетах, и также один журналист в Австралии сказал, что в исламе есть учение о джихаде, и есть некоторые другие повеления, из-за которых мусульмане становятся экстремистами. И также один политик из Великобритании сказал, что в учении ислама есть какое-то учение об экстремизме, и по этой причине мусульмане склоняются к этому. Сегодня в Ираке и в Сирии одна экстремистская группа создала свое государство, и они угрожают западным странам, и в некоторых местах они очень жестоко убили невинных людей. Об этом я уже упоминал в своих предыдущих проповедях. Эти их деяния создают страх в людях, и также те лидеры и люди в этих странах, которые имеют плохое мнение об исламе, получают возможность плохо говорить об исламе. Журналисты пишут также, что учение других религий тоже содержит в себе строгости, но их последователи сейчас не поступают согласно им, или они изменили их. И поэтому сейчас необходимо изменить также и повеление Священного Корана согласно требованиям сегодняшнего времени. Как бы то ни было, это доказывает, что у этих людей не осталось того учения, которое было ниспослано им. И у них осталось только то учение, которое измышлено людьми. И так и должно было быть, потому что Всевышний Аллах не дал обещания сохранить учение этих религий до конца света. Но относительно Священного Корана Всевышний Аллах объявил: «Воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его». И Он, согласно своему обещанию, создал средства для его сохранения. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в разных книгах в связи с разными событиями давал толкование этого аята.
В одном месте он изрекает: давним обычаем Всевышнего Аллаха является то, что когда Он запрещает какому-либо народу какое-то деяние, то в судьбе этого народа обязательно предопределено, что некоторые люди из этого народа обязательно совершат это деяние. Например, Он дал запрет иудеям: не изменяйте Тору и другие божественные книги. Но некоторые из них это сделали. Однако в Священном Коране мусульманам не дается приказание: не изменяйте Коран. Напротив, в Коране говорится: воистину это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. Этот аят ясно говорит о том, что появится народ, который будет стремиться уничтожить это напоминание. И тогда Всевышний Аллах ниспошлет с небес одного посланника для сохранения этого напоминания. И он сохранит это напоминание. И люди время от времени выдвигают обвинения против учения Священного Корана и желают уничтожить его, потому что у этих людей не осталось божественного учения, а осталась только книга. Недавно в интернете и в WhatsApp появился один короткий видеоролик, в котором двое юношей держат книгу, на обложке которой написано «Священный Коран», и они читают некоторые аяты проходящим людям. И когда люди видели, что это учение Священного Корана, то они начали осуждать его и плохо о нем говорить. Они сказали: по причине того, что в исламе есть такое учение, мусульмане совершают такие ужасные поступки. Но спустя некоторое время эти юноши снимали обложку, на которой было написано «Священный Коран», и показывали им книгу и говорили: на самом деле эта книга не Коран, а Библия, и мы вам читали стихи из Библии. Узнав об этом, эти люди начинали смеяться и замолкали. Среди них были и женщины, и мужчины. Одна женщина сказала: это очень удивительно, потому что я изучала Библию в христианской школе, но я никогда не читала эти стихи. Таково состояние этих людей. Если какой-то мусульманин совершает ошибку, то его поступок сразу приписывают к исламу. Но если какой-то христианин совершает неправильное действие, то они говорят: он не виноват, потому что он неразумный. Когда речь идет о Коране, они сразу высказывают отрицательное мнение, но когда речь идет о Библии, они никакого отрицательного мнения не высказывают. Мы признаем, что некоторые исламские группы используют имя ислама в своих неблаговидных целях и порочат ислам. Но некоторые европейские люди стали полностью против ислама и открыто выражают свою ненависть к исламу. Среди них есть один человек из США, который хочет стать президентом США. Он постоянно высказывается против ислама и мусульман. Как бы то ни было, пусть он говорит против ислама. Но несмотря на это, никакое другое учение нельзя сравнить с учением ислама. И также их собственный закон не может сравниться с учением ислама. Они говорят: мы изменили свои законы согласно нынешнему положению в мире, в то время как Всевышний Аллах, согласно своему обещанию,
ниспослал одного посланника для сохранения священного Корана, и он сам сообщил о прекрасном учении ислама. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в одном месте изрекает: Священный Коран является такой книгой, вторым названием которой является напоминание. Он был ниспослан для того, чтобы напомнить людям о тех забытых истинах и способностях, которые были у них в начальный период. И согласно твердому обещанию Всевышнего Аллаха, воистину это мы ниспослали напоминание, и воистину мы, хранители его, в эту эпоху пришел один небесный учитель. И таким образом он подтвердил истину, и воздвигнет он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним. И это тот человек, который сейчас находится среди вас и говорит: Всевышний Аллах дал обещание, воистину это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. И дав это обещание, он сам взял на себя заботу о сохранении священного Корана и ислама. И он спас мусульман от этой беды и не позволил им погрузиться в эту смуту. Благословены те, кто ценит это движение и получает пользу от этого. Всевышний Аллах для восстановления уважения к священному Корану, согласно своему обещанию, ниспослал меня. И мы сейчас получаем такую помощь и поддержку от священного Корана, которую не получает никакая другая религия. Одним словом, в этом содержится достаточный ответ на обвинение противников ислама. То, что они говорят: мы изменили учение своей религии согласно положению нынешнего времени, является доказательством того, что их религии стали мертвыми. Но Хазрат, обетованный Мессия мир ему, призывает мусульман к тому, что им необходимо создать связь с ним для того, чтобы опровергнуть обвинения нынешних СМИ, и таким образом, посредством прекрасного учения ислама, они смогут заставить умолкнуть противников ислама, которые обвиняют ислам в терроризме и жестокости. Те люди, которые утверждают, что ислам был распространен посредством оружия, сами являются оружием тех сил, которые действуют против ислама. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, ясно сообщил нам, что эта эпоха не является эпохой джихада посредством меча. Исламу было разрешено вести джихад, оборонительные войны посредством меча в определенное время, которое было временем начала ислама, и враг хотел уничтожить ислам посредством меча. В то время как ислам наполнен учением о любви. Одним словом, в настоящую эпоху нам необходимо распространять это учение ислама. И каждый мусульманин Ахмади должен понимать это учение ислама и действовать согласно этому учению. Каждый мусульманин Ахмади должен создать свою личную связь с Богом, и тогда мы сможем выполнять обязанности мусульман Ахмади. В настоящее время нам необходимо разъяснять суть ислама и мусульманам, и не мусульманам. Те люди, которые обвиняют ислам, сами являются невежественными людьми. И нам надо показать им их невежество. Учение ислама – это учение мира и безопасности. И мы должны показать это миру, опираясь на учение священного Корана. Нам следует разъяснить им
То, что вы говорите, что мусульмане стали радикальными из-за учения ислама, это ваше невежество и незнание. Нам также следует разъяснить мусульманам то, что, разделяясь на различные группы, убивающие друг друга, вы позорите ислам. Хотя у нас немного средств, но мы можем использовать СМИ и другие средства для распространения достоверной информации об исламе в каждом городе и в каждой стране. Сейчас очень важно показать миру истинную картину ислама. По милости Всевышнего Аллаха, наша община везде обратила к этому свое внимание. Но нынешнее состояние мира таково, что нам вновь и вновь надо использовать СМИ и укреплять с ними связь. И посредством СМИ нам надо показать людям истинное лицо ислама. По милости Аллаха, наши общины в США и Германии создали хорошие контакты со средствами массовой информации. И общины других стран также имеют некоторые контакты со СМИ. Но нам надо расширять свои связи со средствами массовой информации. Недавно одна женщина, член парламента Великобритании из Глазго, сказала в парламенте относительно ахмадийской мусульманской общины. Мусульмане Ахмади поступают согласно учению ислама, и это учение является учением мира и безопасности. Я принимала участие в их симпозиуме мира в Глазго, и она очень похвалила общину. Рядом с ней сидела министр внутренних дел Великобритании. Она сказала: тот ислам, который представляет мусульмане Ахмади, совсем отличается от ислама, который представляют террористы. Мусульмане Ахмади являются мирными людьми. Они не представляют какое-то новое учение, они представляют учение священного Корана. Через некоторое время после того, когда кто-то говорит так об исламе, мы забываем об этом. Но нам всегда надо говорить об истинном учении ислама. Потому что СМИ всегда говорят о радикалах. И когда они совершают какой-то теракт, то в газетах всегда пишут о них в новостях. И таким образом люди получают возможность говорить против ислама. Недавно, когда я был в Японии, образованные люди выразили там свое мнение об исламе. И один христианский священник сказал: японцам необходимо узнать о том учении священного Корана, о котором вы нам сообщили. О нем надо узнать даже всему миру. Но это будет полезно только когда вы не ограничитесь только этим собранием, а будете постоянно распространять это учение. Одним словом, сейчас справедливые люди из числа немусульман говорят нам: не сидите молча и постоянно рассказывайте людям об этом учении. И тогда это принесет пользу. Сейчас община в Японии должна составить для этого серьезный план, и здесь, в Великобритании, она тоже должна это сделать. И также это следует сделать и в других странах. И они должны распространять
прекрасное учение ислама, о котором мы узнали посредством Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Ни одно учение не может противостоять этому прекрасному учению. Все эти наставления Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, передал нам, опираясь на учение Священного Корана. И Всевышний Аллах для правильного толкования Священного Корана и для сохранения Священного Корана ниспослал Обетованного Мессию, мир ему. И он выполнил эту свою обязанность посредством своих книг и своих речей. Одним словом, Всевышний Аллах сделал так, что Священный Коран был сохранен посредством Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И сейчас продолжение этой миссии является делом каждого мусульманина Ахмади. И вы должны донести это послание до каждого человека, имеющего разный статус в обществе и разный характер. И делая это, вы будете выполнять свой обет верности. Сейчас я прочитаю вам некоторые аяты Священного Корана, которые представляют прекрасное учение ислама о безопасности. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «В религии нет принуждения, и если бы было угодно владыке твоему, то непременно уверовали бы те, кто на земле, все до единого. Разве будешь ты принуждать людей, чтобы стали они верующими?» Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Ислам не учит насилию». Всевышний Аллах, обращаясь в этом аяте к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрекает: «И если бы было угодно владыке твоему, то непременно уверовали бы те, кто на земле, все до единого. Но Аллах не пожелал этого, поэтому, несмотря на сильное желание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, этого не произойдет». Так что надо помнить эту истину, и это ясно доказывает, что в исламе нет места насилию. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Ислам никогда не учил насилию. Если человек поразмышляет над Священным Кораном и над всеми книгами хадисов, и над всеми книгами по истории ислама, и он поразмышляет над ними настолько глубоко, насколько это в его силах, то после получения таких обширных знаний он станет полностью убежден в том, что обвинение в том, что ислам был распространен посредством меча, является ничем не обоснованным и бессовестным обвинением. Такое обвинение выдвигают такие люди, которые читали Коран, хадисы и книги по истории ислама с предубеждением. И все их обвинения наполнены клеветой и ложью. Но я знаю, что приближается такое время, когда жаждущие и голодные до истины люди поймут суть этих ложных обвинений. Разве мы можем назвать религией насилия такую религию, в чьей священной книге, Коране, ясно написано: «В религии нет принуждения»? Разве мы можем назвать носителем насилия того высокочтимого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который в течение 13 лет в священной Мекке наставлял своих последователей: «Не отвечайте злом на зло и проявляйте терпение». Да, когда зло врагов перешло все границы, и все народы приложили все свои силы для уничтожения ислама, тогда ревность Всевышнего Аллаха потребовала, чтобы те люди, которые подняли меч для физического уничтожения мусульман и ислама, были убиты мечом. Если бы ислам дал учение о насилии, то сподвижники нашего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не были бы способны проявлять
ту искренность, которая присуща истинным верующим при испытаниях. Хазур поясняет, это потому, что из-за насилия невозможно проявить истинную преданность. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает. Но преданность сподвижников нашего вождя, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является таким фактом, который не нужно нам объяснять. Войны, которые вел ислам, были 3 видов. Первый – это оборонительная война. Хазур объясняет, то есть, если кто-то атакует вас, то можно поднимать меч для своей защиты. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает. Второй вид – это возмездие, то есть отвечать за кровь кровью. Хазур поясняет, то есть, если кто-то напал на вас и пролил кровь ваших людей, то можно поднять меч и в ответ убить их. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, говорит, третий – для восстановления религиозной свободы, то есть устранения тех сил, которые убили мусульман только из-за того, что они приняли ислам. Хазур поясняет, эти люди убили мусульман только за то, что они стали мусульманами. Они убили их за то, что они поменяли свою религию, и Аллах сказал, они убивают мусульман, поэтому против них можно поднять меч. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает. Кроме этих 3 причин, нет никакой другой причины, опираясь на которую можно поднимать меч или поступать жестоко. В Священном Коране есть ясное повеление: не поднимайте меч ради распространения религии и представляйте людям красоту ислама. И привлекайте людей посредством своих добрых примеров. Не думайте, что в начале ислама было дано повеление поднимать меч для распространения ислама, потому что этот меч не был вынут из ножен ради распространения ислама, а он был вынут из ножен для самообороны и для восстановления мира. Но целью этого не было совершение насилия ради религии. Те люди, которые считают, что ради ислама можно использовать меч, не знают красоты ислама, и они не признают этой красоты. Их поступки подобны поступкам хищников. И они сами подобны животным. Одним словом, объявление Священного Корана о том, что нельзя использовать насилие для распространения ислама, достаточно для опровержения обвинений противников. Умные люди понимают, что ислам порочит бездоказательно. И, как я уже сказал, многие образованные люди начинают об этом говорить. Даже христианский священник сказал, учение ислама является учением о безопасности, поэтому широко распространяйте его. И когда они говорят такие вещи, то исполняются слова обетованного Мессии мир ему о том,
что жаждущим и голодным до истины станет ясна суть этих обвинений. И им станет ясно, что представляет собой учение ислама, но вместе с этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему обратил наше внимание на то, что нам необходимо представлять людям красоту ислама. Но это может делать только тот человек, который сам знает об этом. Так что увеличивайте свои знания. И затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: привлекайте людей своими добродетельными примерами. И, видя ваши добродетельные примеры, люди придут к вам. Одним словом, большой обязанностью каждого мусульманина Ахмади является изучение знаний Священного Корана, чтобы представлять людям красоту ислама. И затем, показывая свои благодетельные примеры, привлекать мир к себе. Это те знания и поступки, посредством которых в настоящую эпоху мы стали верными слугами Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Мы стали одним из тех, кто охраняет Священный Коран и Ислам. И мы можем сообщить людям этого мира, что если они хотят восстановить истину, то они могут это сделать посредством Священного Корана. В одном месте Священный Коран, представляя образ неверующих, изрекает: «И они сказали: если мы последуем наставлению вместе с тобой, мы будем изгнаны из нашей страны». То есть они не обвиняют ислам в том, что он является учением о насилии. И поэтому они не примут его. Но они говорят, обращаясь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что если они примут его учение, которое является учением о мире, то другие народы уничтожат их. Таким образом, учение ислама является учением дружбы, мира, безопасности и любви. И если какие-то группы мусульман не поступают согласно этому учению, то они являются несчастными людьми. У них есть священный Коран, но они не поступают согласно его учению. И таким образом, они не проявляют заботы о священном Коране и повелениях священного Корана. В настоящее время их будет оберегать община Обетованного Мессии мир ему. Посредством своих знаний и благих поступков мы должны сообщить людям мира о том, что ислам не несет им никакой угрозы, а напротив, им угрожают те люди, которые выступают против ислама. И как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему в той цитате, которую я вам прочитал, эти люди, порочащие ислам, опираются на ложь и клевету. И эта их ложь и клевета угрожает миру. Эти люди ради своих личных интересов и расширения своих географических границ и ради удовлетворения своих политических амбиций создают смуты. В создании тех смут, которые сейчас существуют в мусульманских странах, приняли участие некоторые великие державы. И сейчас западные СМИ стали говорить, что эти исламские радикальные группы сами создали наше государство. И это является последствием войн в Ираке и в Сирии. Но из-за этого я не буду защищать те радикальные группировки, которые убивают людей якобы во имя ислама и не поступают согласно учению ислама. Но как бы то ни было, некоторые великие державы участвуют в разжигании этого огня. Все это происходит из-за того, что они не поступают по справедливости. Сейчас не то время, когда весь мир соглашается с тем мнением, которое выражает какая-то великая держава. Сейчас посредством СМИ аналитику очень легко донести свое мнение до людей. С одной стороны, они хотят уничтожить радикальные группировки, сбрасывая на них бомбы, а с другой стороны, они закрывают глаза на тех людей,
которые обеспечивают их оружием и ведут с ними торговлю, зная обо всем этом. Одним словом, не только эти радикальные группировки, которые поступают вопреки учению ислама, уничтожают безопасность в мире, но в этом участвуют также и великие державы, отдавая предпочтение своим интересам, а безопасность в мире является для них второстепенной. Каждый истинный мусульманин знает, что Аллах является миром, и Он желает мира для своих творений. И истинным мусульманином, несомненно, является мусульманин Ахмади. Он знает, что для установления мира в мире Всевышний Аллах дал много повелений. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «И сказано им, пророкам: «О владыка мой, воистину эти люди не уверуют. Будь же нисходителен к ним и скажи: мир, и скоро они узнают». Таково учение Священного Корана. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призывает их к Аллаху, то они отрицают его. И тогда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит: «О Аллах, я призываю их к миру, но они отказываются от него. Это такой народ, который не только не понимает послание мира и не верует, но и более того, они не оставляют меня в покое и уничтожают безопасность мусульман». А Аллах изрекает: «Будь же снисходителен к ним, потому что это невежественные люди. И скажи им, что ты принес им мир, и твое послание является посланием мира». И именно это послание ты будешь передавать им. Одним словом, Всевышний Аллах дал повеление святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что несмотря на все их противодействия и причиняемые ими мучения, говори им, что ты принес для них послание мира, и ты постоянно будешь им говорить о мире, чтобы в мире был установлен мир. И если Всевышний Аллах дал это повеление святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то насколько важным является это повеление для каждого мусульманина. Сейчас в мире существует такое положение, что нашей обязанностью является передать это послание всем. Нашей обязанностью является донести до людей послание мира и безопасности. И как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, меч может быть поднят только для самообороны и восстановления мира. И он никогда не должен быть поднят для проявления жестокости. Даже представить себе невозможно, что Священный Коран дал такое повеление, что если кто-то не слушает вас, то убивайте его. Если какая-то исламская группировка или мусульманский лидер совершает жестокость,
и при этом они говорят, что они это делают для установления мира, то они поступают не согласно исламу, а в своих личных интересах и в интересах великих держав, которые контролируют их. Но все эти жестокости совершают они, а обвиняют в этом ислам. Всевышний Аллах, рассказывая о признаках истинного мусульманина и слуги Всемилостивого, изрекает: «И когда невежды обращаются к ним, они говорят в ответ: мир». Таково учение священного Корана. И это учение дает повеление: стремитесь к установлению мира на каждом уровне. Нам не следует испытывать какой-то комплекс неполноценности относительно своей религии. И это особенно касается молодежи. Ислам – это единственная религия, которая может дать гарантию безопасности в мире. И Священный Коран – такая книга, которая дает учение для распространения мира и уничтожения радикальности. Одним словом, каждый должен понять это учение и поступать согласно этому учению. И как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, посредством своих практических примеров сообщите миру, что сегодня дело сохранения Священного Корана Всевышний Аллах поручил нам, и это является Его милостью. Правильное толкование Священного Корана тоже является его сохранением. И ради этого в эту эпоху Всевышний Аллах ниспослал Хазрата Обетованного Мессию мир ему. И Всевышний Аллах даровал нам возможность принять Его, и Он избрал нас. И сейчас нашей обязанностью является распространение этого прекрасного учения по всему миру. И для выполнения этой обязанности должен прилагать усилия каждый юноша, каждая девушка, каждый мужчина и каждая женщина. Мир сейчас находится на краю пропасти, в которую он может упасть в любое время. Чтобы мир не упал в эту пропасть погибели, нам надо стремиться к восстановлению мира в мире и спасти мир от гибели. Это является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. И это может сделать только мусульманин Ахмади. Одним словом, мы должны прилагать все свои усилия для этого. И самым главным для того, чтобы вы достигли успеха в этом деле, является установление особой связи с Богом. Вы должны поклоняться Ему и должны избрать богобоязненность. Мы должны создать богобоязненность в своих сердцах, и тогда мы сможем сообщить учение о мире своим последующим поколениям и миру. О том положении, которое сейчас сложилось в мире, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: это является огнем, но от этого огня будут спасены все те, кто любит того Бога, который способен явить знамение. Одним словом, надо укреплять связь с тем властелином, который обладает всеми силами и способен явить знамения. Нам необходимо стремиться увеличивать свою любовь ко Всевышнему Аллаху. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. Пусть Всевышний Аллах образумит этих мирских людей, и они услышат призыв Всевышнего Аллаха, и пусть они стремятся исправить себя, и пусть они будут спасены от падения в пропасть гибели. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву по 3 покойным. Имя первого из них, тело которого находится здесь, уважаемый Анаятулла Ахмади. Он скончался 9 декабря. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он долгое время служил миссионером Ахмадийской мусульманской общины. Имя его отца Аллах Бахш. Он был хозяином издательства, носившего его имя.
Анаятулла Ахмади Сахиб родился в январе 1920 года, когда ему было 5 лет. Его семья приехала в Кадьян, и он поступил в школу Талимуль-Ислам в Кадьяне. В 1936 году он закончил эту школу. В 1939 году он поступил на службу в армии в качестве клерка в Восточной Африке и ушел с этой работы в июле 1946 года. 30 мая 1944 года, когда ему было 24 года, он посвятил свою жизнь служению религии. И в июле 1946 года он начал работать в качестве миссионера в Восточной Африке. В декабре 1979 года, когда ему было 60 лет, он вышел на пенсию. С июля 1946 по декабрь 1973 года, 23 года и 3 месяца он работал в качестве миссионера вне Пакистана. Из них 4 года и 4 месяца в Кении и 18 лет 11 месяцев в Танзании. После этого он работал в качестве миссионера и главного миссионера в округах Сиалкот и Джанг до своего выхода на пенсию. Он оставил 4 дочерей и 3 сыновей. Один из его сыновей, Хабибулла Ахмади, тоже посвятил свою жизнь служению религии. Когда Анаятулла Сахиб был в Танзании, миссионерская работа была расширена, и второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, послал для помощи ему нескольких миссионеров. А одним из них был Чодри Анаятулла Сахиб. Он служил там на разных должностях. И когда шейх Мубарак Ахмад Сахиб переводил священный Коран на язык суахили, то второй халиф обетованного Мессии дал ему 2 помощников. Одним из них был Анаятулла Сахиб, и вторым Маула Джалалуддин Камар Сахиб. И таким образом ему посчастливилось принять участие в переводе священного Корана на язык суахили. Анаятулла Ахмади Сахиб 3 года работал в городе Даруль-Салам в Танзании. Однажды он ехал на велосипеде в общину Бангала для проведения там намаза, и мусульмане Ахмади сообщили ему, что неахмадийские имамы и другие мусульмане составили план поджечь мечеть и поднять смуту, поэтому они посоветовали ему не ехать туда. Но он очень мужественно ответил: «Я обязательно поеду туда». Как я уже сказал, он ехал на велосипеде. В пути он встретился с главой деревни Бенгал, и тот предложил ему сесть в его машину, но он сказал, что у него есть велосипед, и он доедет на нем. Но глава деревни настоял на своем, и он сел в его машину. По дороге он сообщил главе Бенгала, что он слышал о том, что в его деревне готовится смута. Когда они приехали в Бенгал, глава деревни собрал всех и сказал: «Он наш гость, нельзя так вести себя с гостем. Я не позволю вам это сделать, я в любом случае буду помогать ему». И он сильно отругал имама и даже сказал: «Я буду читать намаз за этим миссионером». И когда наступило время намаза, он совершил намаз за миссионером. И это оказало очень сильное влияние на людей. У Анаятулла Сахиба были обширные связи с людьми, живущими в этом районе. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями в раю этого покойного и сохранит связь преданности Ахмадийскому халифату в его потомках. Имя второго покойного, по которому будет прочитана молитва Джаназа Гаеб в отсутствии тела покойного, Молви Башир Ахмад Кала Афгана, дервиш Кадьяна. Он скончался 7 декабря в возрасте 87 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Молви Башир Ахмад Кала Афгана написал в своей автобиографии, которая была опубликована в специальном выпуске газеты «Бадр», посвященному дервишам Кадьяна. Один человек из моей деревни по имени Мухаммад Ахмад Кала Афгана приехал в Кадьян. Я в это время уже сдал свои экзамены в городе Дера, Баба-Нанак, и искал работу. Мухаммад Ахмад Кала Афгана сообщил ему, что он хочет оставить работу дорожного сборщика налогов и хочет начать работать в офисе газеты «Аль-Фазл», и он может занять его место. В то время он еще не был мусульманином Ахмади. Далее он написал:
Я приехал в Кадьян из своей деревни в 1946 году и начал работать дорожным сборщиком налогов. В то время у меня было мало знаний об Ахмадияте, поэтому я сказал своему другу, который был не мусульманином: покажи мне какую-нибудь мечеть, которая не является ахмадийской, потому что я не буду совершать намаз в их мечети. И этот не мусульманин указал ему путь, ведущий к мечети Акса. Далее он написал: когда я пришел в эту мечеть, я увидел, что это большая мечеть, и кто-то совершал в ней намаз, кто-то читал священный Коран. У этой мечети были красивые минареты. И мое сердце порадовалось, что эта мечеть очень красивая, и я не буду посещать Ахмадийскую мечеть. Но спустя некоторое время я узнал, что это Ахмадийская мечеть. Поэтому я посетил мечеть последователей течения Ахрар, но увидя состояние их мечети, я дал себе слово, что всегда буду совершать намаз в мечети Акса. Потом я познакомился с одним мусульманином Ахмади, и он рассказал мне об Ахмадияте, и дал мне книгу «Таблиги Ахмадият» и другие брошюры. И прочитав их, я в конце концов принял Ахмадият. В 1947 году произошел раздел Индии, и, услышав наставление Хазрата обетованного реформатора, молодые люди издалека начали приезжать в Кадьян. И я тоже записал свое имя в качестве желающего охранять Кадьян. И таким образом Всевышний Аллах даровал мне статус дервиша Кадьяна. После того, как я принял Ахмадият, мои родители и родственники оказали мне очень сильное противодействие. И во время раздела Индии они приехали ко мне и предлагали поехать с ними, но я отказался. И мои родители очень сильно плакали. Они настаивали на своем, но я не поехал с ними и отдал предпочтение религии перед миром. Моя мама по причине печали из-за этого потеряла зрение. Потом он женился на дочери Захаруддин Сахиба из Хайдарабада. У него родились двое сыновей, Махмуд Ахмад и Шуэйб Ахмад. Шуэйб Ахмад посвятил свою жизнь служению религии, и он является начальником отдела по расходам. Также один его зять, Кари Наваб Сахиб, тоже посвятил свою жизнь служению религии. Он является миссионером в городе Махарашта, провинции Карнатак. Молвы Башир Ахмад, Кала Афгана, обладал страстным желанием проповедовать. Он написал на плакате, что имам Махди уже пришел, и предлагал людям прочитать это сообщение. И таким образом он начал проповедовать. Он также получил возможность работать в разных офисах общины. Он был редактором газеты «Аль-Бадр», работал в столовой Хазрата обетованного Мессии мир ему, и у него были обширные связи. Руководители всех государственных учреждений относились к нему с уважением. Несмотря на свой пожилой возраст, он всегда приходил в мечеть для совершения коллективной молитвы. В день своей смерти он приходил в мечеть для совершения намазов Зухр и Аср. Он часто совершал намаз, стоя в старой части мечети Мубарак. Он получал откровения и видел вещи и сны. Он был человеком, много возносившим мольбы. Он был общительным человеком, и часто молодые люди, посвятившие свою жизнь служению религии, приходили к нему и получали от него наставления. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и сделает его потомков наследниками его благодеяний и молитв. Имя третьей покойной, уважаемая Саида Каната Бегам Сахиба из Ариса. Она была матерью доктора Тарик Ахмад Сахиба, который является главным врачом госпиталя Нур и посвятившим свою жизнь служению религии. Она была женщиной, довольствующейся малым, простой, терпеливой и благодарной Богу. Она всегда проявляла заботу о бедных и никогда никому не обращалась за помощью. Она была благодарной и очень искренней, и она дала своим детям хорошее воспитание и образование. Ее муж работал на государственной службе, и у него была маленькая зарплата. Но, несмотря на это, она всегда помогала бедным и нуждающимся родственникам. И она всегда поддерживала своего мужа и никогда не жаловалась. Пусть Аллах возвысит ее степенями в раю, и пусть Аллах продолжит ее благие деяния в ее потомках. Аминь.
हमेशा हौसला अफजाई की। अल्लाह ताला मरहुमा के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी नेकियां इनकी नस्लों में भी जारी रहें। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.